Приветствую, дорогие подписчики! Вашему вниманию сегодня будет ролик по установлению дымохода камина. Там произошла беда, камин немножко отошел от стены, нарушилось герметичное соединение между камином и дымоходом. Вся гарь, дым из камина, он шел в комнату. В комнате было все равно, что жечь костер было на полу. Пришлось разбирать колпак, делать короб и соединять дымоход с камином. Думаю, что у меня получилось. Смотрите. Всем добра. Готовлю глину для заделки печи, трубы. Еще глина липнет к мастерку. Очень липкая, то есть жирная. Добавим песочку. Надо песочку конкретно добавлять. Песочку. И будем перемешивать опять. Будем перемешивать до тех пор, пока не будет отлипать от мастерка, как научил один печник. Вот. Глина очень жирная. Вот один товарищ, с которым я это брал глину, он занимается глинолечением. У нее очень длинная длина волны. Ну, не знаю, это на его счет. Я-то не понимаю в этом. Я вижу, что она очень жирная. Придется очень добавлять много песка. Там посмотрим. Раньше мешали глину, пока от сапог не будет доставать и отставать, если ногами мешали. А теперь вот в качестве маленькая емкость для ремонта нужна, поэтому мешаю в ведре с песочком. И вот теперь уже практически отстает от палочки. Следовательно, уже практически вот она. Не та, что раньше липла к палке. Сейчас отстает. Еще надо чуть-чуть добавить песочку. И все. Глина практически готова к использованию. Кстати, вот такая же глина используема для вот этого котла. Вот. Не уже эксплуатация идет жестко. Ни трещин, ни швов растресканных особо нет. Так, чуть-чуть кое-где, но это в пределах нормы. Так, вот добавили песочку, и вот она отваливается от мастерка. Практически вся глина, практически вся, в принципе, готова. Чуть-чуть, конечно, жирновато, но уже места нету, куда добавить песок. В принципе, готово. Можно идти. Вот это дымоход, и он отошел, камин в этом дымоходе от стены, вот от этой. И теперь в камине придется сделать вот такую переходной короб из нержавейки. Его вставим туда, и он будет конденсировать отход от стены, и будет дым идти между дымоходом и камином. Так, установили кожух-переходник от камина в дымоход. Теперь будем делать колпак. Я думаю, что теперь не будет протечки дыма между стенкой и дымоходом и камином. Вот отремонтированный колпак на печи. Были сняты 2 ряда и боковые кирпичи. Все уже обратно вернул. Все стоит вместе. Теперь просохнет немножко, и можно будет топить вот этот камин. Кладка черновая.